Всем привет! Сегодня мы поговорим с вами о разнице между однослойным решением в виде грунт-эмали, вот на металл наносится в один слой лакокрасочное покрытие, и двухслойным покрытием, где на металл наносится сначала грунт, а потом эмаль. Резонный вопрос, а зачем вообще в принципе использовать двухслойную систему, когда сначала нужно нанести грунт, потом его сушить, потом нанести эмаль, опять ее сушить, когда можно просто взять грунт-эмаль и в один слой забахать и все. Давайте разбираться и рассмотрим плюсы и минусы грунт-эмали и двухслойной системы грунт плюс эмаль. Технологичность. С точки зрения технологичности я считаю, что грунт-эмаль здесь полностью выигрывает у двухслойной системы грунт плюс эмаль. Почему? Первое, потому что вы можете окрасить ваше изделие за один рабочий проход и за один слой, очень быстро и просто, не заморачиваясь вообще. Второе, и, наверное, самое важное. Вы экономите время на межслойной сушке и на повторном нанесении. То есть вам не нужно ждать, пока высохнет грунт для того, чтобы нанести эмаль, и вам не нужно тратить время на то, чтобы ваши маляры еще раз наносили лакокрасочное покрытие на то же самое изделие. Еще раз повторюсь, что вы красите всего лишь в один слой, экономите время, и это легко и просто. Третье. У вас только один продукт на производстве. У вас никогда не будет путаницы с тем, что вы добавили отвердитель от другого продукта или использовали не тот растворитель. Риск ошибок минимален. Срок эксплуатации. При прочих равных двухслойное решение защищает ваше изделие лучше, чем однослойное. Поясню. Первое. Может быть, вы никогда об этом не знали, но любое лакокрасочное покрытие на самом деле пористое. Если вы посмотрите на него под микроскопом, то вы увидите сеть маленьких дырочек, и это такие капилляры, которые ведут до самого металла. Если вода попадает на лакокрасочное покрытие, то она может просочиться сквозь эти дырочки и начать коррозию металла прямо под краской. Если мы с вами нанесем второй слой лакокрасочного покрытия, то мы минимизируем пересечение этих капилляров и сильно усложним путь для воды, для того, чтобы ей добраться до металла. Второе. Когда вы красите один раз и у вас очень сложная геометрическая форма вашего изделия, есть реальный шанс, что маляр просто не прокрасит какие-нибудь труднодоступные места, и оттуда начнется коррозия. Когда вы красите в два раза, то шансов не прокрасить какое-то место на вашем изделии практически нет. Третье. Контролировать толщину, когда мы наносим два слоя, все-таки гораздо проще, потому что вы наносите сначала один слой, а потом второй слой. И комплексная толщина, скорее всего, будет близка к той, которую вы хотели добиться. А когда мы красим в один слой, то можно как сильно перебрать толщину, так и наоборот не добрать. Четвертое. Как правило, для использования грунт-эмали требуется очень тщательно подготовленная поверхность. Но у нашей компании есть специальная эпоксидная грунт-эмаль, которая может наноситься даже на ржавчину. Однако надо помнить, что эпоксиды нельзя использовать на открытом солнце. Об этом я рассказывал в предыдущем видео. Декоративность. Если речь идет о высокой декоративности, и мы с вами подразумеваем очень высокий глянец, то, к сожалению, грунт-эмаль вам не подойдет. Вам нужно будет использовать двухслойную, а может быть даже трехслойную или четырехслойную систему для того, чтобы добиться идеально качественной поверхности. Но когда мы с вами говорим о высоком глянце, мы подразумеваем такое покрытие, которое есть на вашей машине или, например, на знаменитом поезде, который производится в России «Ласточка». Если вы не стремитесь за таким беспредельным уровнем блеска, то вполне возможно, что вам и подойдет грунт-эмаль, так как грунт-эмаль тоже может быть глянцевый, полуглянцевый или, например, матовый. С помощью матовой грунт-эмали вы скроете все ваши дефекты и кривизну металла. Особенно интересным решением являются специальные структурные грунт-эмали, которые могут создавать такой эффект на поверхности, как очень грубое шагрень или даже капли дождя. С помощью такого рисунка скрываются дефекты на покрытии, и их практически не видно невооруженным взглядом. Стоимость. Когда мы говорим с вами о себестоимости покрытия, то чаще всего однослойное покрытие и двухслойное покрытие примерно одинаково по себестоимости. Но это в том случае, если мы с вами не используем ярко-красный, ярко-оранжевый или ярко-желтый цвет. Такие покрытия, такие цвета, точнее, они чаще всего очень дорогие. И если, например, мы с вами должны набрать
100 микрон толщины и наносим это с помощью дорогого цвета, то получается действительно очень дорого. И у нас есть вариант разбить на два слоя. Первый слой, например, 60 микрон нанести с помощью дешевого грунта, а оставшиеся 40 микрон с помощью дорогой эмали. Тем самым себестоимость квадратного метра при использовании ярких цветов при системе двухслойной чаще всего значительно дешевле, нежели чем у однослойной системы. Разница составляет примерно 20%. Давайте подытожим. Если вы не знаете, что выбрать, однослойную систему или двухслойную, то делаем очень просто. Вы задаете сами себе вопрос, нужна ли вам защита более 10 лет. Если вам защита более 10 лет не нужна, то, скорее всего, вам подойдет грунт-эмаль. Если у вас стоят серьезные задачи по защите, например, от химического воздействия, или у вас стоит задача эксплуатировать вашу технику в тропиках, либо рядом с морем, то, к сожалению, без решения с помощью грунта и эмали вам здесь не обойтись. Во всех остальных случаях можно использовать грунт-эмаль. Второй вопрос, который вы себе должны задать, это есть ли у вас хорошая подготовка поверхности. Если вы сами знаете, что подготовка поверхности у вас не очень, то, скорее всего, выгоднее и проще будет использовать, и надежнее будет использовать систему грунт плюс эмаль, нежели чем грунт-эмаль. Вот такие два простых вопроса. Первое – это защита. Нужна большая защита, двухслойная система. Нет подготовки, двухслойная система. Если защита не нужна, грунт-эмаль. Если есть подготовка, тоже грунт-эмаль. По сути, все просто. А если у вас все-таки плохая подготовка поверхности, но вы очень хотите красить грунт-эмалью, то звоните нам, мы раскроем вам все наши секреты. На этом все. Не забывайте подписываться на наш канал, писать вопросы в комментарии, мы на них на все ответим. Пока!